Самое большое спасибо это тем ребятам, которые там сейчас на передовой. Поверьте, единожды попав туда, уже никогда не остановишься. Только начинаешь искать где-то скрытые резервы у себя, у друзей, у знакомых у всех. Мы все прекрасно видим, как там тяжело и в быту, и на фронте, и в бою. Поэтому большое спасибо хочется в первую очередь сказать именно военным. Которые не побоявшись, поднялись и пошли нас защищать. Конечно, очень большое спасибо нашей 55-й бригаде, которая ну, единственная артиллерийская осталась в Украине после развала. Мы прекрасно знаем и помним ваши подвиги. И, конечно, будем помнить тех героев, которые погибли. Сегодня там состоялись похороны двух бойцов которые не смогли выйти с-под Дебальцева. Но первая артиллерийская бригада, как и в бою, так и с выходом, по-моему, назад без двухсотых вышли. Только два-три сотых. А эти два человека погибли, два бойца, два героя погибли буквально в первые минуты так званого перемирия. Просто раз и здрасте, людей нету. Все это, конечно, горько, но с нами Бог. Поэтому мы победим. Слава Украине! Слава! слава! А, Что вы же судьи, назначили значили еще. Можете еще хвилинку, пожалуйста? А, мы говорим про військовых, но есть а, батальоны, есть хлопцы, которые не из Украины, есть а, так называемый правый сектор, который, ну, я скажу так, Хто не військові про е, спецназ, про хлопців, про чоловіків, про яких ми навіть і не і не знаємо, що вони там, але повірте, вони там є. І от всім ним хочу сказати дякую.